я меняю положение сиденья, Чуть выше, другой подход чуть ниже. Все равно ранит то немножко ощущает. Ну, грубо один подход а так делал, потом пустил. Да, понятно. Это я вообще не трогаю. Дальше покажу, что я делаю. Да. Ну, ладно, можно поменьше. Макс, слышишь? Да нет, поменьше, не, не мы не умеем делать. Я большой, это не хочу больше, чтобы показывать типа, да, <сюрква> там что я могу, хотя бы такой средний, Чтобы две гантели были одинаковые желательно. Ну хотя бы 20, я дошел. Во-первых, Во как, как, брать, да? Я прям вот так вот беру. Про гантель сюда ставлю, потому что немножко большой, да? Потом одной рукой закидываешь другой, да? Вот руки вот так начальное конечное положение. Не здесь, а именно вот. На уровне глаз. Дальше. Вот такое положение, когда я делаю вдох. Понятно, да? Не сюда руки, и к себе не прижимаю. Вот. 90 градусов, а вам Чуть пониже. Вы растянулись, выдох более интенсивный. руки сошлись. Вдох, выдох. Не плавно, вверх более интенсивно. Дальше вариант, как я говорил, с может немножко экспериментировать. Вот руки немножко проворачиваю в такое положение. И мне меня получается вот амплитуда чуть-чуть больше вот. никаких вот таких вот там проворотов я не делаю разводку тоже не делаю вот.